Thank you, Angelica. Спасибо большое. So if we can put something on a few minutes before we're going to get back together each time, you're welcome. Замечательно. То есть я приглашаю вас приносить свои какие-то дары для того, чтобы мы в начале каждой сессии ставили это. This will be the announcement that we're about to start. Я хотела, чтобы это было такое просто объявление. We already have one for the next session. Мне сказали, что у нас на следующей сессии уже что-то приготовлено. So if you have others, just please come up and let me know. Так что, если у вас что-то есть, подходите ко мне и говорите мне об этом. I didn't finish the story about Aretha Franklin. Я не закончила историю об Арете Франклин. Because she came from this nowhere to singing for presidents and kings, and I have one more video I want to share of her with Obama. Потому что она возникла ниоткуда и в конце концов поднялась до того, чтобы петь перед президентами. И у меня есть одно видео, я потом вам покажу, там она с Обамой. But of all the people I read, she's one of the few people I've never heard a dark side about. Но из всех людей, которых я слышал и читал из этого мира, это единственный человек, о котором я никогда не слышал чего-то плохого. She was extraordinarily loving and compassionate. Она была удивительно любящей и сострадающей. And these are qualities that are missing in our world. И это те качества, которых так не хватает в нашем мире. Not entirely, thank goodness, but Ну, не совсем. On the grander schemes, they certainly seem missing these days. Но на большом масштабе, по-видимому, этого очень не хватает. But she did this in small ways. She would have huge parties in her home with hundreds of people. Но она делала это не так, чтобы все это видели как-то. У нее были вечеринки у нее были вечеринки дома на большое количество людей, на сотни людей. And she would spend the whole night cooking. И она сама готовила к этим вечеринкам всю ночь перед вечеринкой, она что-то. They were not catered parties. She would cook for her guests. Это были не заказные вечеринки, когда приходит служба и все делает, она сама готовила для своих гостей. And she would walk around during the party and say, "How's the chitlin? How's the oak?" И она подходила к людям и спрашивала, ну как вам цыпленок, как окра сегодня удалась? So very down to earth. She did not Она такая была очень земная. Did not talk about her own fame or achievement. Никогда не говорила о своей известности, о своих достижениях. And so her compassion is what shows in this song. She is singing about praying for other people. И в этой песне видно ее сострадание. Она поет она молится за других людей. And it was very recently that she died, and this is a very sad moment for all of us in America, many of us in America anyway. And I don't know the extent to which you all followed her music, but it was the passing of an era. И она умерла совсем недавно, и для нас в Америке это было для многих из нас было такое печальное событие. Я не знаю, насколько вы следили за ее жизнью, поэтому как это для вас? So, now I'd like to move on to some material that I've prepared. Теперь я бы хотела перейти к какому-то материалу, который я подготовил. And we'll see how we can make this work. И посмотрим, как у нас получится. That's the old
that's the old one. No. That's not the old one? No. This is the new one. Okay, great. So, So the seminar is on emotion and psychotherapy in life. Итак, семинар посвящен эмоциям, психотерапии в жизни. Existential perspectives and possibilities. Экзистенциальное видение и возможности. So we've already started with this. Мы уже начали дотрагиваться до этой темы. But here are some questions. Ну вот некоторые вопросы. Emotions. Эмоции. What are they? Что это такое? And what about affects? А что же насчет аффекта? Feelings. Чувств Moods. или настроений? Is there a difference? Есть ли в них разница? If so, what is the difference? А если да, то в чем эта разница? How do you experience and understand them? Как вы это переживаете, как вы это понимаете? And first of all, how do you experience them in your body? И прежде всего, как вы это переживаете в своем теле? And then how do you experience them in psychotherapy? И каков опыт у вас с этим в психотерапии? These are some questions I'd like you to think about, and maybe even if you have the time or inclination to do a little writing to yourself tonight, just to get clear. Я бы хотела, чтобы вы немножко подумали над этими вопросами. И если у вас есть время и склонность к этому, даже, может быть, записали для себя что-то. On the story of emotions in your life. По поводу эмоций в вашей жизни. In yourself. Вас самих. In psychotherapy. Во психотерапии. And emotions in others. И эмоции других. For example, how was it with feeling in your family? Например, как обстояли дела с чувствами в вашей семье? In your culture. В вашей культуре. In your professional education and training. В вашем профессиональном образовании и подготовке. In your grammar school. В вашей школе. One of the striking things that as I was preparing for this, I started thinking about my own family. Я когда готовился к этому, я начал думать о своей семье. Мне это показалось очень удивительным. Where were feelings in my family? Где же в моей семье были чувства? The answer was very easy. Ответ очень простой. They weren't. Там не было, их не было. Nobody talked about feelings. Никто никогда не говорил о чувствах. The main feeling I remember, there's two main feelings I remember, and they were both when people were out of control. People were out of control. Там, я помню, две вещи, и обе они происходили, когда люди не контролировали себя. But this was much later. Но это было уже позже гораздо. And the two feelings were hurt and anger. Два чувства были обида и злость, гнев. These feelings would erupt out of nowhere. И они взрывались, эти чувства взрывались как будто бы ниоткуда. And then disappear. И потом куда-то пропадали. And never be discussed. И никогда не обсуждались. It was really not until I met Clark Moustakis. И пока я не встретилась с Мустакис, my first teacher, с моим первым учителем, that I began to realize there was something like feelings. Только тогда я начал понимать постепенно, что есть такая вещь, как чувство.
and that it was okay. И что это нормально. And so I'm inviting you to think about this. I'm not telling you this story because I think it's important. Only some of the reflections that I had as I started thinking about where were feelings in my life. И я рассказываю об этом не потому, что считаю, что это так важно вам знать, где были чувства в моей жизни. Просто я хочу, чтобы вы начали думать о том, как у вас это было. Где в вашей жизни были чувства. And it was quite... the first time I met Clark, I went to a conference. Первый раз, когда я встретился с Кларком Мустакасом, это происходило на конференции. Loneliness. Это было одиночество. I was working with kids, teenagers in a church. Я работала с маленькими детьми, с подростками в церкви. And I thought, well, these kids are very lonely. I should go to the conference so I can help them. Я подумал, что эти дети очень одинокие, поэтому мне нужно поехать на конференцию, чтобы я мог им помочь. But who was lonely? Но кто на самом деле был одинок? Certainly many of the children were, many of these teenagers. Конечно, эти дети, эти подростки, многие из них. But did I say loneliness is an issue for me? Loneliness is an issue for me. Но я подумал, является ли одиночество для меня тоже проблемой? The question never occurred to me. Потому что этот вопрос никогда не возникал у меня. So I went to this conference, the church paid for it, and at the end of the conference they had famous actors, famous psychologists, famous dancers, musicians, and this was all organized by this guy named Clark Mustakas, who I'd never heard of. Я поехала на эту конференцию, мою поездку оплатила церковь, там собралось много психологов, музыкантов, певцов, в общем, очень много было народа, и все это организовал человек, о котором я раньше никогда не слышал, его звали Кларк Мустакас. And it was a citywide conference, so quite a large group of people in this big auditorium. Там собралось очень много народу в этом зале. At the end of the conference, I was quite moved by many parts of this conference. And at the end of the conference, I went up very politely to Clark Mustakas. I revved up the nerve to go up and say, thank you so much for doing this conference. И она проходила в городскую ратушу, собралось много народу, там было много всякого интересного. В конце конференции я набрался смелости, подошел к человеку по имени Кларк Мустакас, пожал ему руку и сказал спасибо большое. He ignored my hand. И он не обратил внимания на мою руку, он пренебрег ею. Instead, stood up, Он встал, threw his arms around me and said, you have touched me more than anyone in this meeting. и вместо этого он встал, обнял меня и сказал, вы меня затронули больше, чем кто-либо в этом собрании. I was, Я был... stay with me. Думал, что это было, нужно держаться подальше. But also, please, И do that again. Don't let go. И одновременно, пожалуйста, сделайте это еще. Because I had never had a father. Потому что у меня не было отца. It was a big secret. I didn't know the answer until I was 55 years old. I didn't know who my father was. Это был большой секрет, и только в 55 лет, до 55 лет я не знал, кто был мой отец. But I didn't know that then. Но тогда я этого вообще не знал. I only knew I was terrified and wanted more. И тогда я был одновременно и испуган, и меня влекло к этому. And so the next year I enrolled in a class with Clark Mustakas, a На следующий 2-year. год я записался
занятия Кларка. It was a 2-year program. Это была двухлетняя программа. And about 2/3 of the way through the year, Clark and I had many arguments. He would say, "What are you feeling?" И в течение этого времени у нас было много с ним таких споров, и он все время спрашивал, что ты чувствуешь, и где-то после 2/3 первого года. And I said what many of you have just described. И когда я говорил то, что многие из вас сейчас описывали. I'm not feeling anything. Я ничего не чувствую, говорил я. Or, I don't know. Или я говорил, не знаю. And we would meet, every student met with him 3 hours a week. So it's Каждый very... из слушателей встречался с Кларком раз на 3 часа в неделю. And the seminars were on group process, child therapy, and parent counseling. Those are the 3 courses. И курс был по поводу группового процесса, воспитания детей и консультирования. And they were very personal. This was the late 60s and early 70s, so encounter groups and marathons were very prominent, and so they were very interpersonal. Это были очень такие интерперсональные занятия, и тогда это был конец 60-х, начало 70-х, это групповые марафоны, группы встреч и так далее. Все это было очень личностно ориентировано. And finally, after I had the hardest time responding to Clark or to the other members, and finally in April or so this is 6, 7, 8 months later, Clark said, "You know, you're the first student that I have not gotten to know at this point in the year." И где-то это было уже в апреле, после 2/3 курса, первого курса, у меня было много взаимодействий, и я многим не мог ответить на то, что я чувствую. И ко мне обратился Мустак и сказал: "Вы знаете, вы первый ученик, которого я до сих пор не узнал. I have no connection with you." У меня не установилось с вами никакой связи. One day, just before he told me this, he asked me how I was feeling, and he was pressing me at one of the seminars. Well, come on, what is that? What's that? What's pushing me? За день до того, когда он мне это сказал, на каком-то семинаре он меня припер к стенке, все время спрашивал, что я чувствую, что это, что это. And finally I said, well, I'm feeling angry now. I am really pissed off. И в конце концов я ему все-таки сказала: "Ну, сейчас я просто разозлился, жутко на вас разозлился." And he said, "So?" И он сказал: "Ну?" And he said, "What do you want to do?" And и он сказал: "Что ты хочешь сделать?" I feel like jumping across this table and punching you. Я сказала, что я хочу дотянуться через этот стол и стукнуть тебя. And he said, "Okay." И он сказал: "Ну?" And of course I couldn't. И, конечно же, не мог этого сделать. But it was after that he said, "You know, I'm just so troubled. I've spent so many months now trying to get to know everyone, and I know everyone in the class. I have a connection, a relationship, but not with you." И он чувствовал: "Вы знаете, я просто как бы в смятении, я со всеми за это время успел какую-то связь установить. Я знаю многих из присутствующих, со всеми у меня были какие-то отношения, но с вами нет." And he said, "That's not acceptable to me." И он сказал: "И для меня это неприемлемо." And I said, "So?" Very guarded, like some of the patients you described. So guarded, so frightened. В такой обороне, в которой находятся многие из ваших пациентов, так был напуган. So he said, "I want you to come to my house and have dinner with my family." И он сказал: "Я хочу, чтобы ты пришел ко мне в гости и пообедал с нами, с моей семьей." And when we're finished, Когда мы закончили, I want to go to the den with you, the office. It's not an office, like a den, TV room.
И он сказал, когда мы закончим, я хочу пойти с тобой, ну там такое офисное помещение. And I'll stay in that room until I know you and we have a relationship. И будем находиться в этой комнате, пока я тебя не узнаю, и пока у нас не возникнет However long it takes. И не важно, сколько это потребует времени. So, of course, I was both terrified and wow. И я снова почувствовала эти двойственные чувства. С одной стороны, мне было страшно, а с другой стороны, у меня возникло такое тяга. This is my emotional autobiography here. I want you to think about your own. That's the main point of this. Я снова это рассказываю для того, чтобы вы начали думать о своих каких-то ситуациях, связанных с эмоциями. Мне это очень важно. And so after the dinner, we had dinner, and eventually I became quite close to all the family. And мы пообедали, после обеда, во время которого, в конце концов, я установила очень близкие отношения со всеми членами семьи. But not that night. Но не тогда, не в тот момент. So after dinner, we went to the den, and he said, "I don't get it. Why don't we have a relationship?" И мы пошли вот в этот офис, и он мне сказал, я не понимаю, почему у нас не возникает отношений. I grew up really poor. Я вырос в очень бедной семье. Very simple, small village in Очень New маленькая, Hampshire. простая деревушка в Новом Гэмпшире. Clark was teaching in one of the top child development institutes in the world, really. Кларк преподавал в одном из самых престижных мировых центров, институтов по детскому воспитанию. And he lived in Birmingham, Michigan. It's about as white and exclusive and wealthy as you could get in Detroit in those days. И он жил в Мичигане, в городе Детройт, в районе исключительно белым и исключительно богатым. And I said, we have nothing in common, Clark. We have, you know, Я тогда сказала, вы знаешь, Кларк, у нас же ничего общего нет. And you live in this suburb, and you have all this money, and you have this big house, and you know. Ты живешь в пригороде, у тебя столько денег, у тебя такой дом, а я в трущобе, в общем, вырос. You've got an education, you're a doctor. У вас образование, вы доктор. Now, you notice what all this is. Вы знаете, что это все значит. Defense. Это все значит защита. All rational excuses to keep Все рациональные объяснения, которые я использовал для того, чтобы защитить себя и уйти от этих отношений. Because if there's one thing that's true about all emotions, Потому что есть одна вещь, которая справедлива для всех эмоций. is that they bring the world close. Потому что эмоции помогают сблизиться с миром. Whether it's love, Будь то любовь, or anger, или гнев, hatred, ненависть, anxiety, тревога. all of these emotions bring the object of those emotions right up to us. In fact, right inside us. Все эти эмоции помогают нам поместить объект этих эмоций как можно ближе к себе, даже, можно сказать, внутрь себя. So this is what I'm doing. Вот что это делает. So he said, well, but all that's maybe true, but why should it keep us from knowing each other? А я сказала, все это может быть и правда, но почему это мешает нам узнать друг друга? So he said, do you have friends? Он спросил, есть ли у тебя друзья? Of course, I've got lots of Конечно, male friends. куча друзей. I play football, basketball. We have really good friendships. У нас хорошая компания, там мы играем вместе в баскетбол, футбол. Замечательно. And he said, well, how do you get close to them? И он спросил, как ты устанавливаешь близкие отношения с друзьями? I said, well, we play ball together. И он сказал, мы играем в мячик. We wrestle
together. Мы деремся, там, боремся. And so he said, you wrestle? He said, you know, I'd be willing to wrestle with you. Он сказал, ты любишь бороться, давай, я бы готов был с тобой побороться. He's sitting there with his tie and his sports coat, his И у него professional такой uniform. пиджак, галстук, такая профессиональная форма. And I said, you know, I don't have a friend who wears ties and sports coats. У меня нет друзей, которые ходят в галстуках и в пиджаках. He said, well, I'm willing to wrestle. А он сказал, я готов с тобой побороться. Okay. Ладно. So I stepped in the middle of the room and I said, you've got to take off your tie and sports Я coat. сказал, так хорошо, только снимите, пожалуйста, свой пиджак и галстук. I said, okay. Ну хорошо, You сказал. ready? Готовы? Yeah. Он сказал, да. I said, well, get ready, Clark. Ну, приготовьтесь, Кларк сказал. I'm ready. I'm Он ready. сказал, я готов. Just stand here. Там I стоит said, такой. okay, well, you got to, get down because Но this is я fun. сказала, нужно так присесть немножечко. Oh, he said, oh, okay. А он сказал, хорошо, да, вот так. Oh, man. So I reach for his hand and I go like this. Я, значит, беру его за руку и так дергаю себя. He just lets me have it. Я I go like оставляю this. He just lets me have it. I said, руку, я ее вожу, и он так дает возможность этому произойти. he knew nothing about resistance. И я поняла, что он ничего не знал вообще о сопротивлении. So I said, I tried to teach him something and he just could not. Пытался его чему-то научить. He could not learn how to push force against me physically. So Вы не можете перекладывать свое тело, если ни от чего не отталкиваетесь. So I just, in about 2 seconds, I just wrapped him up in a ball and then pinned him. And he had no idea what had happened. He said, how did I get here? За 2 секунды я его свернул клубочком и на пол уложил. И он так спрашивает меня, как я сюда попал? I just laughed. Я начал все катать. I couldn't believe that he had no idea how to do such a simple thing that Я не guys always do. понять вообще, как он может не знать о такой простой вещи, которые мужики всегда делают. And I laughed, and he said, there you are. И я начал смеяться, а он сказал, вот. There you are. It was in the joy and the humor. I just couldn't believe that someone could be that innocent. То есть я это понял через юмор, я не мог поверить, что кто-то может быть таким наивным. So it was the beginning. И это было начало. And I would say at that point I began to trust in our relationship more and more of my feelings. И тогда, с этого момента, я начал все больше и больше доверять своим чувствам в наших отношениях. And we actually became quite close. He was probably my best friend for 15 or 20 years. И с этого момента мы стали все ближе и ближе. И на самом деле он, возможно, был самым моим близким другом за 50 или 55 лет. And this doesn't have so much to do with feelings, but I'll just tell you the other side. Это, может быть, не имеет отношения к чувствам, но я хочу просто сказать вам еще другую сторону. As it shows how close we got and how Показать, trusting, насколько мы были близки, how really trusting. насколько я ему доверял. And one day, so had gotten to know each other. I became his graduate assistant and taught with him really all over the country. Так, у нас уже были отношения хорошие, я был его ассистентом, аспирантом, преподавал у него. And he would pick me up 3 days a week and bring me to school in the morning and take me home at night. 3 раза в неделю он заезжал за мной, чтобы довести до школы, и потом отвозил обратно. And one day we were talking, he said, he looked troubled. I said, what's going on, Clark? He said, какой-то день он чувствовал, у него такой был вид очень озабоченный. Я спросила, что, в чем дело, Кларк? my son. Он сказал, мой сын. Son was a big, tall kid,
высокий такой, played hockey and basketball. играет в хоккей, в баскетбол. Every night I come home from work and my son comes up to me and he goes like this. Каждый раз, когда я прихожу вечером с работы, ко мне подходит сын, и мы вот так с ним начинаем. He goes like that and he just bends Clark's hand until Clark says, И они начинают, значит, так бороться, и сын в конце концов так его руку сгибает, пока Кларк не говорит: ой, стой, все. And so he said, I don't know what to do about this. And I said, would you like to do something about Он сказал: не знаю, что с этим делать. А я спросила: а ты хотел бы что-то с этим сделать? it? He said, I can. А он спрашивает: могу я что-то I сделать? said, of course. И я сказала: конечно. He said, I'm willing. Он говорит: я готов. I said, okay. Хорошо, я сказал. When you pick me up, come 1 hour early every 3 days a week. Come 1 hour. Когда за мной заезжаете, приезжайте 3 раза в неделю пораньше. And I took him into the basement where I had weights. И я его брал к себе в подвал, там у меня всякие гантели, всякие тяжести стояли. And I played football in high school and college, so I Я just играл в футбол, put him through the routines. и я, в общем, его тренировал. We're going to start with push-ups. Мы будем отжиматься. What's that? Он спросил: что это такое? I show him. Я So he does показал. his first push-up, he does his first pull-up, he lifts his first weight. И он, в общем, первый раз наджался, первый раз сделал приседание, первый раз поднял свой первый вес. And I was hard on him. И я очень так, серьезно. He would do 2 or 3, and he couldn't do any more. And I said, no, you got to do 1 more. Когда я был строг, Then he was doing, он там 2-3 раза отжимался и говорил: больше не могу. Я говорю: нет, еще раз. then he was doing 10 or 15 Потом eventually. 10, 15. And he'd say, I said, oh, you're not done. И он уже говорит: все. Я говорю: нет, еще раз. Come on, do some more. No, Я one говорю: more, давай, one давай, more. еще один раз, всего один. He did it. И он, да, у него получалось. And after 3 or 4 months Через 3-4 месяца of doing this, he came and picked me up in the morning. он утром за мной заехал And he had a big smile on his face. и ужасно такой улыбался во все лицо. And I said, what's going on with you? Я говорю: что с вами? He said, I came home last night, Он сказал: and вчера пришел my son вечером, Steve, и он, мой сын Стив, my son Steve came up to me like this, и он ко мне подошел вот так, and I met him with both arms, и я встретила его, and he couldn't budge me. и я встретила двумя руками, и он не мог согнуть их. And Steve went, И Стив обалдел. was shocked that he couldn't push his father around. Когда понял, что не может с отцом так легко теперь And справиться. Clark was delighted not to have to continue the workouts. И он так был рад, что готов был продолжать занятия. So, but I would say that it was that relationship with Clark Я должен сказать, что именно эти отношения с Кларком, to which I owe a self at all, a real self at all. Self, yeah, the self, a sense of self. I am. I have a right но to именно be. благодаря Кларку у меня появилось ощущение себя, у меня появилась я. And also freedom with feeling. И свобода выражения чувств. So those are 2 irreplaceable gifts. Это было 2 незаменимых дара. And they're the gifts that are perhaps the greatest we can give to our patients. И я думаю, что это самые великие дары, которые мы могли бы дать своим пациентам. A self of one's own. Дар я, чтобы они почувствовали свое я. And the freedom to feel whatever one feels. И свободу чувствовать то, что ты чувствуешь. And to say that, to be able to let that into the world freely. И заявить об этом, быть способным сказать свободно этому миру об этом.
So when I ask, Поэтому, когда я спрашиваю, how was it with feeling in your family? как у вас происходило все в семье с чувствами, In your culture, в вашей культуре, in your education and в training, вашем образовании, в вашей подготовке профессиональной, what's your emotional biography? Какова ваша эмоциональная биография? And how does it shape the way, still shape the way you relate to your clients? И как это определяет то, как вы находитесь, как вы ваше бытие с вашим клиентом? Not to mention your friends, Не говоря уже о друзьях, о возлюбленных, parents. о родителях. How are you with feeling in and amongst your significant others? Как у вас обстоят дела с чувствами, с вашими важными людьми в вашей жизни? Including those significant others we call clients or patients. Включая тех существенных других, которых мы называем клиентами или пациентами. And so then, again, a couple of other quotes, that's disappeared. Несколько еще цитат. So, with what emotions are you comfortable С какими эмоциями вы чувствуете себя комфортно and not? и с какими некомфортно? Or what emotions are you comfortable or not within yourself, experiencing within yourself, or expressing to others? С какими эмоциями вы чувствуете себя дискомфортно в себе и в том, чтобы и в общении с другими? And of course, in therapy, our job is to help other people find the answers to these questions. Whether they come with them, these may not be the questions they come with, but it is our job to help them find them, because it's emotion that allows us to let the world close. И, конечно же, это главный вопрос, в котором мы должны помочь нашим пациентам, которые приходят к нам. Возможно, это не то, зачем они приходят, но это очень важно, и мы должны показать им это. Потому что эмоции — это то, что помогает нам соотнестись с миром. So, expressing our feelings, being aware of our feelings with clients is imperative, absolutely imperative. Итак, осознавать свои чувства, находясь с клиентом, это обязательно. Whether and how you express your feelings toward clients, то, как вы выражаете свои чувства относительно клиента и с клиентом. Whether, how, and when. Делаете вы это, как вы это делаете, когда вы это делаете? Either towards clients or about things in your life. Относительно ваших клиентов или относительно каких-то других вещей в вашей жизни. That's another question. Это другой вопрос. And a big one. И тоже большой вопрос. But what role does self-disclosure Насколько мы открываемся? Of affects, or especially intense affects, have for a therapist in the psychotherapeutic situation? Насколько мы открываемся по поводу своих аффектов как терапевты в терапевтической ситуации? So another way to put this question, clinically speaking. И иными словами, если иметь в виду клиническую ситуацию, is where do you get stuck as a therapist? В каких местах вы, как терапевт, чувствуете какие-то блоки, застревания? With your clients' emotions?
относительно эмоций ваших клиентов. Which ones do you find it easy to let in, which ones not so easy? Какие из эмоций ваших клиентов вам легко впустить в ваше пространство, а с какими вы испытываете какие-то сложности? Where does your own stuff keep you away from clients or keep clients from coming close to you? Когда и какой-то ваш внутренний материал мешает вашим клиентам вынести в это пространство свои эмоции. And when you get stuck, И когда вы застреваете, how do you respond? что вы с этим делаете, как вы реагируете на это? What do you do with their feelings, with your feelings, Что вы делаете с их чувствами, со своими чувствами? when you find them deeply or even slightly uncomfortable? Когда вы обнаруживаете, что они переживают такое небольшое или глубокое напряжение. So again, it's imperative that we're aware of our feelings. И снова напомню, что мы обязательно должны осознавать свои чувства. It's certainly imperative that we do our best to let ourselves experience deeply and fully. И мы должны обязательно постараться, чтобы собственный опыт пустить его глубоко в себя. And eventually to really understand, to grasp the heart of our clients' feelings. И в конце концов понять и осознать самую сердцевину, саму центр, ядро чувств наших клиентов. Without those two emotional processes, psychotherapy gets stalemated. И без этих двух важнейших психотерапевтических процессов психотерапия никуда не придет. But the question of what to do with your feelings, even though it's imperative to know them, the question of what to do with them, how to bring them out, if to bring them out, when to bring them out, those are huge questions. Итак, о том, чтобы осознавать свои чувства, мы уже говорили, что это не вопрос, это обязательно. Но что делать по поводу ваших чувств, когда их проявлять, стоит ли проявлять, и как их проявлять, это другие вопросы, которыми мы будем заниматься. And that depends entirely on that one relationship. И это зависит исключительно от именно этих конкретных отношений с этим человеком. That's absolutely unique and like no other in all the world. И это абсолютно уникальное отношение. Других таких в мире не существует. So it's hard to find rules, but there are guidelines. Поэтому трудно очень какие-то правила найти, но есть какие-то путеводные нити. So I'm going to pause there briefly. Do you have any questions or Я comments? сейчас на секундочку остановлюсь и спрошу, есть ли у вас какие-то вопросы или соображения. I have a question. Вы рассказали историю о трех мужчинах: себе, Кларке Бирштонасе и его сыне. You told a story about three men, about yourself, about Clark Birштонасе, and about his son. Сказав, что эта история не о чувствах. And you said that these are not stories about feelings. Может ли такое быть, что что-то может быть не о чувствах? It's possible that there can be anything which is not about feelings. Ну и второй вопрос: а каких это чувствах? And the Если second это не question ваши. is, if still these are feelings, what kind of feelings is it about? Okay.
I don't think I said that these relationships, these three people, were not about feelings. I thought they were all about feelings. Я не помню, чтобы я говорила, что это не о чувствах. There was one moment when you said, you told the second story, and you said that this is not exactly about emotions. Oh, the second. Oh, yeah. It was this. That was doing the weights. Я сказала, что вот когда по поводу, вторая история была не совсем по поводу эмоций, не к нашей теме. That was just, yeah, it was just. But there were feelings. Ну, да, конечно, там были чувства. Not so much the kind of feelings we deal with in therapy. Но не совсем те чувства, с которыми мы имеем дело в терапии, скажем так. There was Clark's courage. Было там отвага Кларка. His desire for real connection with his son. Его желание установить настоящие отношения с сыном. So they could really meet. Так, чтобы они могли по-настоящему встретиться. So that's about a kind of intimacy also. И это имело отношение к интимности. And there was certainly the feeling that I had И были, конечно, чувства мои по этому поводу. that I could return to him. So a little bit of what he gave to Чувство me. того, что я могу вернуть ему какую-то кроху из того, что он мне дал. I was completely dependent on him, really, Потому in those что days. я абсолютно эмоционально зависела от него в то время. And so in this situation, he was dependent on me. And so it began a different quality of mutuality. И в этой ситуации, конечно, он чуть-чуть зависел от меня, и это было начало такой взаимности чувств. So what were the other questions? Второй вопрос. Ну, вы уже You ответили. have already answered. Oh, okay. Good. Yeah. Well, you asked another question. Ну, вы задали второй вопрос. Something like, is it possible not to have feelings? Что-то типа того, возможно ли, чтобы у человека не было чувств? Did I get that right? Oh, it's rhetorical. Это был риторический вопрос, правда? Well, because there's only one time when we don't have feelings. Есть только один момент, когда у нас нет чувств. It's when we're dead. Когда мы умерли. Otherwise, they're inescapable. They're always there. От этого не уйти. Я могу сказать свои галлюцинации по поводу этого случая о чувствах. I can share my hallucinations about this story about feelings, Если хотите. if you are willing. I'm willing, but why would it be a hallucination? Fantasy? Это будет галлюцинация, это Потому фантазия. что это мои чувства. Because these are mine. То, что я увидела. What I saw, what my feelings about what I saw. In the hallucination? Галлюцинации. Oh, please. Да. Для меня это было чувство любви, желания и зависти. About feelings of love, or longing, and envy В этой истории. in this story. Ну, по крайней мере, так откликнулась. At least this was my response. So you had a hallucination about love, У вас была галлюцинация по поводу любви, зависти, И желание человеческого. longing, and longing. desire. Yeah. Maybe the hallucination was not a hallucination. Может, галлюцинация была не галлюцинацией. Maybe it was a moment of authentic seeing. Может быть, это был момент истинного видения. Perhaps in a different shape, like a dream. Может быть, просто это было в другом виде, в виде какого-то сна. But it's certainly something that's, I imagine every one of us feels. And whether we dare to feel it, let it in. Это
что-то, что каждый из нас когда-то в какой-то момент переживает, но вопрос в том, отважимся ли мы пустить эти чувства, осознать их. I was very lucky. I had several great teachers, and my second one was a man named Paul Stern. У меня было очень-очень много великих учителей, мне очень повезло. И был второй человек, его звали Пол Стерн. And I think I talked about him last year. Думаю, что я о нем говорил в прошлом году. He was a Jewish man and thrown in a ghetto, a concentration camp. But Он был такой еврейский человек, который провел какое-то время в концентрационном лагере. But he wrote a book called In Praise of Madness. И он написал книгу, которая переводится как «Восхваление безумию». And in that book, he praises hallucinations, as you call your experience. И в этой книге он восхваляет, отдает должное галлюцинациям. He calls them ghosts. Он называет их привидениями. The ghosts of our dreams and our hallucinations. Такие призраки наших снов и призраки наших галлюцинаций. That contrary to being not real, are the most real voices. И они вовсе, иногда в нашей жизни эти голоса являются самыми реальными. Спасибо, что поделились. Какие-то еще вопросы или комментарии? У меня вопрос. I have a question. Я когда слышала вашу историю с учителем, When I listened to your story about your teacher, у меня было очень много слез. I had lots of tears coming up. Она меня очень тронула. It was touched me very much. И параллельно у меня все время шла мысль о правилах, да, о рамках терапевтических отношений. And in parallel, I was thinking about the framework, about the rules of therapeutic relations. А эта история была о том, что именно нарушая рамки, можно было что-то дать. And the story was about violating these rules. One could reach something and give something to you. Я тоже иногда нарушаю правила. Sometimes I do violate the rules Ради клиента. for the sake of a client. Но все время есть такой голос But still there is a voice, профессионального a сообщества, professional community voice, неправильно. like whispering in my ear that this is probably wrong. Я хочу сказать, что эта история меня поддерживает. And I think that the Поддерживает story такие моменты. supports me in a way in the moments when I violate something. That's a tough question. Это сложный вопрос. That voice of the crowd, Голос толпы, the legal crowd, легальной the такой, ethical crowd. толпы или этической толпы. Yeah. С точки зрения законности или с точки зрения этики выступающих. I wish there were easy answers to those moments, but Жаль, что нет у меня простых ответов на такие вопросы, такие моменты. yeah. So how, in these moments where the affective milieu, the emotional milieu, calls on you in your own impulse and maybe even in your own conscience
В такие моменты такая среда, эмоциональная, аффективная среда, она обращается к вам в момент вашего какого-то импульса, ощущения импульса и даже в моменты осознавания. To be authentic in a way that is not necessarily in keeping with these universal rules and ethics. И когда этот голос обращается к вам и предлагает вам быть аутентичным, может быть таким образом, что это не соответствует принятым законам этики в вашей среде. But it sounds like you struggle with being true to the relationship, to how you know the client, how you know yourself, how you know your relationship, how to be true to this. У вас такая борьба идет, положиться ли на то ощущение вашего клиента, ваших отношений, ваше знание этих отношений и вашего клиента, что будет правильным, что будет истинным в данный момент. In this moment, and of course sometimes we make mistakes. И, конечно, иногда мы совершаем ошибки. But I don't think the mistakes are because we violate some external Но мне code. кажется, что ошибки это не из-за того, что мы нарушили какое-то внешнее правило. I think we make mistakes because we're imperfect. Я думаю, что мы делаем ошибки, потому что мы не идеальны. We're not omniscient. We can't see the future. Мы не всезнающие, мы не можем предугадать будущее. And the fact that these moments come once at a time with one person and no other, you can't rehearse it. You can't play it and then replay it. И вот в том суть, что такие моменты возникают с одним человеком в какой-то определенной ситуации, и потом вы не можете переиграть это где-то в другой ситуации или повторить это в другой ситуации. Yeah, it's kind of like reminds me of Heidegger's prick of conscience. Это напоминает мне хайдеггеровское укоры сознания. You are called to be authentic, even without knowing for sure where it will go. Предложение быть аутентичным, даже если вы не уверены, куда это приведет и что это значит. Thank you. Спасибо. Are there questions before we? Есть ли вопросы, прежде чем вы? Okay. Хорошо. So now I'd like to look at some basic terms. Теперь я бы хотел обратиться к каким-то базовым терминам. These are going to be my understanding of these different terms. Это мое понимание этих сложных терминов. And I don't know if I'm right. Я не знаю, прав ли я. I'm certainly not pretending to be right for you. И я, во всяком случае, не собираюсь притворяться, что я прав. I've spent probably a good part of a year thinking about these things since Remus wrote to me. Поэтому я практически часть этого года посвятил размышлениям на эту тему. So it's my best attempt, and I invite you to make your best attempt. Поэтому это самое лучшее, что я смог попробовать, попытаться сделать. Я приглашаю вас сделать со своей стороны самое лучшее, что вы можете
So there's two terms. Basic emotions or categorical emotions are very commonly used in the literature. Два термина, которые очень часто встречаются в литературе, это базовые эмоции или эмоции, относящиеся к категориям. And when we use either of those terms, and by the way, Darwin was the first one who I think used categorical emotions. Когда мы используем одно из этих терминов, кстати говоря, первым, мне кажется, человеком, который и использовал термин категорические эмоции, категориальные эмоции, был Дарвин. And he used them not so much by watching human beings, but by watching animals. И он, кстати говоря, ввел это и обнаружил их, наблюдая не за людьми, а за животными. And he realized that there were certain facial expressions across species. И он обратил внимание, что есть такое выражение лиц, которое встречается в разных видах. That I don't know that he went quite this far with it, but basically they were states of arousal. Я не знаю, насколько далеко он продвинулся в своих размышлениях, но мне кажется, что он говорил о состояниях возбуждения. And they were expressions of intent or relationship. He certainly didn't say that, but like a dog that is angry and snarling and really coming after you. You know right away, you feel it. You don't know it in your mind. Он говорил о том, что, может быть, не совсем в таких терминах, он не говорил об отношениях, но в этом выражении этих эмоций была намеренность. Например, когда собака на вас рычит и скалит зубы, вы прекрасно понимаете, что к ней не нужно подходить, что она хочет вам сказать. You feel it in your body. Вы чувствуете это в своем теле. The angry dog is communicating to you. Злая собака, рассерженная собака сообщает вам. Doesn't have a word for communication. У собаки нету термина коммуникация, сообщение. But does probably have some intent. Но у нее есть намерение, скорее всего, To let you know when чтобы you're coming by the fence. сообщить вам о том, что она собирается защищаться. How it's feeling toward you. Когда вы хотите перелезть через забор, что вот она чувствует это относительно вас. And this is really important because what happens, it's happening in that animal's body and something is happening in your body. Но важно то, что это происходит в теле животного, и вы ощущаете, и что-то происходит в ответ на это в вашем теле. You see the whole thing in a different context when a mother and a child are. И совсем в другом контексте, но примерно тоже происходит между матерью и ребенком. Child can be 3 months old, 6 months old. Ребенку может быть 3 или 6 месяцев. And the mother and the child are communicating with each other, and it's body to body. И мать с ребенком общаются, и это общение от тела к телу. This does not pass through the mind. Это не через разум проходит. This is just body-to-body communication. So the dog lets you know this. So Darwin noticed that there were 7 different, we'll come to those again later, but there were 7 different affects that were shown on the faces of animals. Вот получается, что это коммуникация от тела к телу, и о ней говорил Дарвин, когда выделял 7 категорий таких выражений на лицах. Мы к ним потом еще вернемся. And so these are things like anger, fear, joy. И это чувства такие, как злость, страх, радость. Okay. Maybe somebody
me how to keep this thing awake. Тут научно мне сделать, чтобы ты не засыпал. Там есть слайд-шоу. Slideshow? On the slideshow. Oh. Ah, not maybe somebody, you. On this slide, right? Thank you. You come to China with me in November. Okay, so these emotions are, I would say, they're on the edge of reflection and articulation. But there's a lot about emotion that's just purely bodily. Эмоции находятся на острие нашего обсуждения и размышления, но очень многие эмоции, они исключительно телесны. Многие эмоции, многое в эмоциях исключительно телесно. So I like to connect them, whether Freud would or not, but I would like to connect them with Freud's theory. Я сейчас установлю связь между ними, не знаю, существует ли она, но я ее установлю с теорией Фрейда. And of course Freud thought a lot of Darwin. И, конечно же, Фрейд много думал о Дарвине. So he used the word instinct. Он использовал слово инстинкт 6 times 6 раз. in his collected works. За все время 6 раз. В полном собрании сочинения всего 6 раз. Every time he used the word instinct, Каждый раз, когда она использовала слово инстинкт, it was about animal instincts. это имело отношение к животному инстинкту. And our central nervous system, so-called, has those same instincts. И наша центральная нервная система, так называемая, можно сказать, что у нее есть эти же инстинкты. Yeah, they're much more complicated than just love and death, but those are Они critical гораздо ones. более сложные, чем любовь и смерть. But the word he used that unfortunately has been translated into English as instinct is not. Но на самом деле слово, которое он использовал, к несчастью, на английский было переведено как инстинкт. Но это слово было другое. Trieben. Trieben. German word. Trieben. Немецкий термин «трибен», Means drives. который означает племя. And so Freud said that animals have instincts, human beings have instincts, but really instincts pass through consciousness to become drives. They become drives. Я просто не услышала. Значит, стремление. «Трибен» Не слышно. неправильно перевела. Я сказала, что это племя, я просто не услышала слова, что это стремление, потому что когда инстинкты проходят через осознавание, они превращаются в стремление. So I think of emotions as those impulses Я думаю об эмоциях как об импульсах, that are on the border of consciousness and unconsciousness. которые находятся на границе между сознанием и бессознательным, And that are derived from basic neurobiological processes. и которые являются результатом, деривативами базовых неврологических процессов, производными базовых
неврологический процесс. So they're on the edge of consciousness, on the edge of reflection, on the edge Они of на краю, articulation. на самом острие, на самом краю сознания находится, осмысление. And there's only one thing that brings them off that edge. И есть только одна вещь, которая дает им возможность перейти через этот край. And that is our capacity for attending. Это наша способность заниматься, то есть обращать на них внимание. Attending to them and bringing them out into the open. And this was Наша способность обращать внимание и вытаскивать их в область осознания. so several of you gave examples, clinical examples of situations where your patients were on the not quite on the edge of consciousness. Вы когда давали примеры, несколько человек привел примеры того, как ваши клиенты находятся, они не способны вытащить их с этого края, притащить их в осознавание. And so the whole idea of deep psychotherapy И вся идея глубинной психотерапии involves in part the widening of consciousness. она распадается, когда мы говорим о расширении сознания. You could call it the deepening of consciousness, but I like widening better. Вы можете говорить об углублении сознания, но мне больше нравится расширение. So that these experiences of emotions that begin as felt body sense come into the open as emotion. Весь этот опыт того, когда то, что происходит в нас, эти аффекты, которые ощущаются как ощущение переживания, превращаются в эмоции. So that's the first term. It's Первый термин. my shot at it. Please, you have your shot at it. Это моя попытка сделать это. Вы можете добавить свою попытку к этому. And now we have this whole field called affective neuroscience. И, кроме того, есть целая область, которая в нейрофизиологии называется аффектом. And we have these terms affects И там есть термины аффект or primary affects. или первичный аффект. And quite often in everyday language we use mood, affect, feeling, emotion, all synonymously. They just substitute for one another. Очень часто в обыденном своем языке мы говорим о аффекте, о настроении, о чувствах, об эмоциях, не различая их между собой. So primary affects are somatic, bodily indications of the state of the organism. There's a CNS, central nervous system. This is the activity of the central nervous system. Иными словами, первичный аффект является соматическими указаниями на состояние организма в скобочках центральной нервной системы. That generate a felt sense, not a clear emotion, something that you said, this is the feeling. But there's a kind of felt sense. Которые вызывают то, что мы называем ощущением переживания. Это еще не определенная эмоция, не определенное чувство, но это какое-то приближение к этому чувству. And this felt sense gives you a kind of preliminary indication of the quality of a feeling or emotion. Bodily, just И это ощущение переживания является указывает
на качество, на интенсивность и направленность того, во что превратится, того чувства, той эмоции, которая из этого может быть вырасти. A kind of vague arousal that might be of agitation, that may actually turn out to be anger or may turn out to be anxiety, but some Это kind of такое ощущение, agitation. неопределенное возбуждение, которое может затем превратиться в гнев или тревогу, такое прикосновение первое к этому ощущению, к этому переживанию. So this is all the process of central nervous system process, limbic system И primarily. все это имеет отношение к процессам, происходящим в центральной нервной системе, а именно в лимбической системе. Something like what it might be like, what's the quality here. And second thing is, it tells you something of the intensity. И она так как бы предварительно вам дает понять, что здесь за качество может быть, и интенсивность этого качества. Is it hyper, kind of hyper aroused, or is it hypo aroused? Это либо что это, гипер или гипо возбуждение. So that can be in the intensity. Это в этой степени интенсивности. And then the third thing is the valence. И третье – это направленность, военность. Is it a positive feeling, or is it Это скорее негативное или неприятное или приятное чувство. is it pleasant or unpleasant? То есть, в общем, на самом деле, приятное или So неприятное. that's the valence. В какую сторону она направлена. So all this happens really pre-reflectively. Ну и все это происходит дорефлексивно. With patience, not to mention yourself. Происходит и с пациентами, не говоря уже о вас самих. You see this happening in the movement of the eyes, И вы замечаете, что это происходит по движению небольшому их глаз, tension of the jaw, or напряжение, может быть, вокруг подбородка, челюсти. sometimes in automatic movements, like a fist getting a little tighter. Автоматические движения, возможно, небольшое, как кулак, он немножечко сжимается. Or someone suddenly fiddling with a finger, rubbing their Или finger. кто-то трет себя Nervous палец, habits. такие нервные, обычные движения. Obviously, our job as therapists is to begin to read these kinds of signs and draw them out so we begin to understand a little bit of the emotion that they are bringing us toward. И, конечно, наша работа как терапевтов является научиться читать эти маленькие предварительные знаки, чтобы сказать нам о том, с какой эмоцией мы, может быть, будем иметь дело. So again, these are clearly, primary affects are clearly non-verbal, И снова повторюсь, что первичный эффект, он невербален, pre-verbal, довербален, or this word by a developmental psychologist, Colin Trevarthen, proto-conversational. или как термин человека, которого я забыла, what's the name of the psychologist? Oh, Trevarthen, Colin. Yeah. Который придумал такой термин протоконверсиональный, то есть это докоммуникативное. And it's on this level of proto-conversation that relationship really begins, all relationship, but even in psychotherapy. Но именно на этом уровне, вот это докоммуникативном, начинаются все отношения, в том числе отношения терапевтические. It's right now, we are engaged right now mostly in proto-conversation.
Потому что сейчас мы все включены в до коммуникативное отношение. Прямо сейчас. Each one of you is having a conversation with me, and I'm having a conversation with you. Not first with my words. Когда мы начинаем с вами беседовать, вы начинаете со мной беседовать, мы устанавливаем отношения сначала довербально, еще не на уровне слов, не опираясь на слова. So even though I'm talking, what you're really getting, Даже несмотря на то, что я говорю, what's going on in my face, вы прежде всего видите, что происходит с моим лицом, my eyes. моими глазами. Or just a second ago, when I was sort of fiddling with this button. И вот я начинаю играть, крутить эту пуговицу. And so this is most and the primary basis for relationship. И это основа для того, чтобы на этом вырастали отношения. Even once we become adults, very intellectually astute. И как в детстве, так когда мы становимся взрослыми, очень интеллектуальными, очень сдержанными, Have lots of language. очень ловко умеем обращаться со словами. But what I'm getting from you is mostly because you're not talking. Stop, talk to me, talk to me. You're not talking, so I'm getting mostly it's proto-conversation. То, что я получаю сигналы, это до коммуникативные, до вербальные, потому что вы со мной не разговариваете. And from the moment you walk in to the room, that proto-conversation is already beginning. И это прото-разговор начинается в тот момент, когда вы входите в комнату. Actually, it actually gets, if you watch your experience when you meet a patient. Если последить за тем, что с вами происходит, когда вы впервые знакомитесь с клиентом, Now it gets a little bit further than proto-conversation, but но это уже чуть-чуть дальше шаг, чем вот это протоконверсационный. But I go to meet somebody in the waiting room. Ну, я встречаю кого-то. Immediately, I am organizing around that person's presence in my life. I am Dasein. This person is my there, is my existence, becomes my existence, just as you are now my existence. Когда я иду встретить кого-то, кто сидит в комнате перед моим кабинетом, я вижу этого человека, я начинаю организовывать свое существование вокруг этого человека, он начинает быть частью моего дизайна. Точно так же, как и вы сейчас часть моего дизайна. This is what I love about Dasein's analysis. This term Dasein, that, as you know, that Heidegger used, and Boss as his student and colleague used. Именно это мне нравится в дизайн-анализе. Это термин, который использовал Хайдеггер и за ним его ученик Босс. Because we are not here in the skin. Потому что мы You're out there in your skin. не внутри, в рамках своей кожи, и вы находитесь не только внутри своей кожи. But my existence is out there with you. Мое существование происходит вовне этих рамок с вами. And your existence is out there with me and Marina and the people sitting beside Ваше you. существование происходит вне вашей кожи, со мной, с Мариной, с людьми, которые рядом с вами сидят. Or if you're not so tuned into what's going on here, maybe your existence is out there with someone you love or are annoyed with, or... А если вы не очень здесь, если вы сейчас думаете о чем-то другом, то ваше существование проистекает там с кем-то, кого вы любите, или о ком беспокоитесь, или кто беспокоит вас. But we are always worlding. Но мы все время в процессе происходит переживание. And this, I don't want to get too much into this, but
we're actually not just worlding, but we're selfing, we're self-organizing with the world, as the world. Но мы, может быть, не слово процесс проживания, мы находимся в процессе строения себя в этом мире. И получаем от него, чтобы строить себя в этом мире. So let me come back to the patient. Давайте я вернусь к пациенту. So I meet a patient in the hall, in the waiting room. I go out and say hello. Подхожу к этому пациенту в этом предбанничке перед кабинетом, говорю: здравствуйте. They are already constituting my existence. Они уже конституируют мое существование. We are already in a proto-conversation. Мы уже находимся в этой прото-беседе, разговоре. We haven't said a word. Мы еще не сказали друг другу ни одного слова. And I follow them into the waiting room. They know the way, so I follow them in and close the doors. И потом я провожу их в кабинет, они знают, куда, закрываю дверь. But on the very short hallway, say from here to the railing, У меня коридор очень короткий, как отсюда до вот этой вот загородочки. to the door to my office, К двери своего кабинета я приду из комнаты ожидания. all of a sudden I'm remembering our conversation last time. И вдруг мне вспоминается наша беседа в прошлый раз. I have fleeting images of my imagination of what their home is. Мой какой-то такой беглый образ, который ко мне пришел, мое представление от того, как они живут, где их дом, какой у них дом. If the last time we talked about one of their children, an image of their child is Может быть, suddenly если в прошлый раз мы говорили о детях этого человека, ко мне приходит образ какой-то такой, беглый образ этого ребенка. and already before we even take her, by the time we take our seats, we really have, in my experience, have created a world like no other of our own. К тому времени, когда мы садимся на свои места, в моем опыте, мы уже к этому времени создаем общий мир, который не похож ни на какой другой мир. Also on the way to the door, I notice the way they're walking. I notice what they're wearing. I'm not doing any of this consciously, by the И way. когда этот человек идет, я обращаю внимание на то, как он идет, во что он одет, и это происходит неосознанно. So it's not exactly as if we're creating a world of our own. Our world is creating itself. It's creating us together. It's happening. It's happening to me. И это не то, что я создаю свой мир с этим человеком. Этот мир сам создает наше существование с этим человеком. Это с нами происходит. I have a very smart patient who's a Princeton graduate, very, very accomplished person. Есть у меня один пациент, выпускник Принстона, очень-очень умный. Who's basically given her life to raising 2 children and being a homemaker and a community volunteer, but very smart woman. Это женщина. Женщина, которая оказалась в ситуации, когда она занимается воспитанием 2 детей и волонтерством в своем сообществе, но очень-очень умная женщина. And she said something startling to me. И она сказала что-то, что меня очень изумило. Probably just a year into our relationship. It's gone much longer. Это было после того, как нашим отношениям было уже примерно год. На самом деле они продолжались гораздо дольше. So we sat down, and all this proto-conversation was happening, and she said to me, И
когда вот происходил этот прото-разговор коммуникативный, и она мне говорит, After a pause, после паузы, I looked at her and we hadn't said a word, and she said, "We begin before language." и мы вдруг, мы сели, и первое, что она сказала, мы начали еще до того, как прибегли к языку. And to some extent, that before language is what I'm referring to with proto-conversation. И в каком-то смысле вот об этом я веду речь, когда говорю о прото-разговоре, о таком коммуникативном разговоре. And that proto-conversation is what determines the course of the hour and of the therapy. И именно этот прото-разговор определяет то направление, в котором пройдет наша терапия, это часть терапии. And it's primarily affective and imagistic. И в основном это на уровне аффекта и энергии. And by imagistic, I mean, I see the child even though I've never met the child. Когда я говорю не энергии, воображение, на уровне аффекта и образа. Я сказала о том, что мне в голову пришло образ ребенка, о котором мы говорили. I see the home even though I've never seen the home. Я представила себе дом, хотя никогда не видела и не был в ее доме. I see her husband's face Я увидела лицо ее мужа, when he's angry, когда он сердится, when he's resisting, когда он сопротивляется, when he's desiring. когда он желает. All this stuff is happening before we've said a word. До того, на уровне образа, до того, как мы начали произносить слова. And then this thing happened. I know this has happened with you, where people say, "My God, what a memory you've got." И не знаю, с вами такое происходило, но мне иногда говорят, Боже, какая у вас память. But it's not a memory I take any credit for, believe me, especially at my age. Но это дело тут не в памяти. Я совершенно, поверьте мне, память здесь ни при чем, особенно в моем возрасте. Everything about that person's world, your patient's world, becomes a part of your existence in that time. Automatically. Потому что, когда вы начинаете существовать вместе с этим человеком, все в этом человеке автоматически становится частью вашего существования. And that's where you begin. That's where you begin your conversation with that. И с этого вы начинаете разговор. With that unique worlding that exists between you and that person and no other. Это уникальный процесс существования в мире, который происходит между вами и другим. And that worlding includes memories. Just all of a sudden you start remembering things that they've said, you make connections. You're not trying to do this. И этот процесс, он как бы сам приносит эти воспоминания. Вы не пытаетесь что-то вспомнить, вам само это приходит. So that's primary affect. Вот Proto-conversation. что я хотела сказать по поводу первичного аффекта, беседы. Any questions? I'm wondering if we need to be getting ready for a break. Есть ли вопросы, и я бы просто думала, нужно ли уже начинать готовиться к перерыву. После обеда, наверное. После обеда. Probably after lunch. Oh, okay, good, perfect. Thank you.